Как-то вечером мы с мамой засиделись-то поздно, за чашкой теплого кофе. Разговор зашел о ее первом муже. Недолго они были в браке. Утонул он. Звали его Олег. Как-то поехал на рыбалку с друзьями, решил искупаться в озере и утонул. Как сказал близкий приятель, который тоже присутствовал в поездке, Олега как будто утащило под воду что-то. Тело так и не нашли. Поставили пустую могилу без тела. Я грустно посочувствовала маме, и мы разошлись по комнатам. В ту ночь я долго не могла уснуть, когда мне удалось провалиться в слабый сон. Меня разбудил громкий стук в окно. 3 быстрых удара. Испуганная, я кое-как решилась выглянуть в окно. Но никого не было. Я побежала к маме и все ей подробно объяснила. Как оказалось, она тоже не спала. И нечетко, но все же услышала этот стук. Она рассказала мне, что она с ее мужем Олегом договорились. Он будет стучать так, чтобы она сразу поняла, что пришел он. А стук этот был 3 быстрых удара.